В общем, я уже продолжу. Большая грозовая туча надвигается. Вдалеке видны иногда всполохи молнии. Ну, в самом деле очень тепло и необычно немножко для конца августа, поэтому я до упора лежу, скажем так, как бы пока не начнется тот же самый дождь. Я начал говорить про, я не знаю, там можно будет увидеть всполохи за костром, ну посмотрим. Я иногда вижу, они просто не очень хорошо видны, далеко на горизонте. В общем, сейчас только что человека тоже встретил, переговорили быстро. То есть, как бы, скажем так, человек оппозиционно настроен. Мы с ним общаемся, стараемся вопросы эти не задевать. Ну, потому что, как бы, как человек, как сказать, я его хорошо знаю. Человек неплохой. То есть, поэтому, и как бы обидно, честно говоря, вот это вот падение самолета Пригожина, потому что я уже начал говорить, что государство все-таки должно соблюдать законность само для себя в первую очередь, потому что оно гарантирует законность. Это вот право на насилие, то же самое отсутствие волонтаризма. Так вот без суда и следствия взяли человека, сбили. Ну, как бы сбили самолет. Ну, это какое-то такое совсем уже беззаконие какое-то, то есть монархическое такое превышение полномочий. И это, ну, во-первых, это, конечно, не доказано, как бы, и предъявлять нечего, с одной стороны. С другой стороны, есть такие вероятностные вещи, которые об этом все-таки свидетельствуют. Очень простая вещь, логическая. То есть, если это кто-то сделал другой, ну, то есть, просто так самолет тоже не может упасть. Тем более самолет с таким человеком. Как-то все-таки довольно-таки очевидные вещи. Опять же, сейчас зафиксирую. Что-то он не фиксируется на нужном цвете. Так, ну не самый прикольный. Вот этот прикольный, да. В общем, это все очень печально, честно говоря. Это просто подрывает какую-то веру в государство, скажем так, в его законность и так далее. Потому что, опять же, российское небо, российское воздушное пространство, оно контролируется Россией. Допустим, уповать на каких-то там террористов или внешние силы, ну, наверное, глупо, потому что, ну, понятно, вероятность этого меньше 1% и стремиться там к каким-то тысячным, 10-тысячным, 100-тысячным, потому что понятно, такие вещи просто так вот любой сделать не может. Любой террорист и так далее. Поэтому это очень печальный инцидент, в самом-то деле, в истории России. Потому что, с одной стороны, как бы договорились, что там уйдут в Беларусь, а с другой стороны, вдруг мочканули. Сейчас я пытаюсь зафиксировать это. Но оно не фиксируется, потому что двигается, наверное.
Ладно, пусть будет так. В общем, понятно, что эпизод очень печальный. И Пригожину, конечно, по максимуму надо было стараться меньше использовать самолеты. Даже в пространстве России. Потому что, не знаю, вопрос такой относительно этики, человеческих каких-то вещей. А здесь получается, что как бы государство, что вывод, какое государство, это огромный левиафан, который творит, что хочет, вот этот суверен так называемый. Ну, то есть для 21 века это как-то выглядит очень нехорошо, скажем так. Поэтому не знаю, что сказать, товарищи. Вот очень плохое и неприятное чувство. Вот сейчас. Посмотрим, что будет дальше, конечно. Так, ну ладно, по остальным новостям. У меня что-то вот расфокусировалось совсем. Как-то что-то он плохо берет сегодня. Ну вот так сейчас попробуем поснимать. В общем, из таких новостей интересных. Вон, сполохи пошли. Интересная новость последняя пришла о том, что там некий губернатор или исполняющий обязанности губернатора встречался с Путиным. Там, по-моему, какой-то области, то ли приграничной, то ли Донбассовской. Ну и вроде там ему сказали, что как бы он говорит, что это подтверждает, что из этого разговора вывод такой, что скажем так, Россия еще не начинала, мы это увидим скажем, осенью. То, что Россия может в итоге как бы начать делать такое что-то большое, мощное. Так что ждем осени, то есть осенью, после контрнаступа, когда все это окончательно выдохнется, наверное, что-то будет, наверное, явно происходить.